Рассмотрим, что такое блоки, аналог функции. Для этого заходим в другие блоки, создать блок, пишем его название, кашель, нажимаем ОК и перетягиваем эти наши блоки с кашлем сюда. Дальше берем этот блок, повторить кашель 3 раза. Посмотрим, что получилось. Кашель, кашель, кашель. Это можно использовать теперь в любых других программах и не копировать постоянно вот эти блоки, а использовать блок, то есть функцию.